Специальный безусадочный текстостропный материал Tecnorep 300X для конструкционного ремонта вертикальных поверхностей. При затворении с водой материал образует очень удобоукладываемую пластичную массу, которая очень легко наносится на вертикальные и потолочные поверхности и при нанесении толщиной от 1 см создает конструкционные слои, которые имеют очень высокую несущую способность. Материал позволяет быстро и качественно ремонтировать любые железобетонные поверхности и восстанавливать их несущие способности. То есть материал, по сути, может образовать второй защитный слой вокруг арматуры, и при этом балки, опоры или конструкции восстановят свои несущие способности. Материал можно использовать как внутри помещений, так и вне помещений. Материал стойкий как и к окружающей среде, так и безопасен внутри помещений и при этом может контактировать даже с питьевой водой. Применение материала очень широко, то есть по сути он позволяет восстановить конструкционную несущую способность любых железобетонных конструкций. То есть если у вас есть старый гараж, подвал, старый склад, какое-то здание или сооружение из бетона или железобетона, которое облущилось, потеряло свои несущие способности и оголилось арматурой, с помощью данного материала, элементарно обштукатуривая его без опалубки, вы можете практически полностью восстановить его первозданный вид и несущую способность. Материал пофасован по 25 кг в мешок, и, соответственно, при затворении с водой массы данного мешка хватит при нанесении толщиной от 1 см на 1 квадрат площади восстановления. А также не забываем про адгезионные свойства материала. Данный материал приклеивается к любым конструкциям и арматуре с силой более 2 кН на отрыв.